Каморке, что за актовым залом репетировал школьный ансамбль. Вокальный, инструментальный, под названием «Молодость». Ударник, ритм, соло и бас. И, конечно, ионика. Руководитель был учителем пения. Он умел играть на баяне. Еще была солистка Леночка, та, что училась на год младше. У нее была склонность к завышению, она была влюблена в ударника. Ударнику нравилась Оля, та, что играла на ионике. А Оле снился соло-гитарист и иногда учитель пения. Учитель пения хоть был женат, имел роман с географичкой. Об этом знала вся школа, не исключая младших классов. Он даже хотел развестись, но что-то его держало. Может быть, 3 детей, а может быть, директор школы. Ведь тот любил учителя пения, на переменах они целовались. Вот такая вот музыка, такая, блин, вечная молодость. Ребята, всем привет! Как я и обещал, новая распаковка посылочки. Вот такой тубус. Это спиннинг Сент-Кроикс, новый Legend Elite ES70MF2. Долго я ее ждал. Ну, где-то недели 3 она шла из Америки. Оплатил. Ну, с доставкой получилось 26 тысяч. Это 400 там с лишним долларов. Вот. У нас, конечно, на Масканеле она обошлась бы 1030 рублей. Вот. Решил немного сэкономить. Попробовал, как с eBay приходят посылки. Ну вот, видите, посылочка пришла. Вот такая вот посылочка. Вот такой вот тубус. На почте она была в мешке. Ну, похоже, как у нас мешок из-под картошки. Завязанный на 3 узла. Мешок мне, конечно, не отдали. Мешок они забрали себе. Не знаю, может он зачем-то ему пригодится. Мне отдали вот такой вот тубус. Вот такой вот тубус. Вот. Вот. Тубус. Все здесь написано. Цена вот стоит. Вот цена, если видите, 410 долларов. До Москвы шла дней 5, с Москвы дня 3 до Тамбова. У нас где-то в Тамбове дней 5 она пролежала, потому что сортировать их, видимо, некому. Но дошла. Вот получил. Вот при вас вот буду сейчас распаковывать. Вот такой вот тубус. Тубус достаточно жесткий. Тубус жесткий, где-то метр 10, метр 20 в длину. Вот посмотрим, что нам прислали американцы. Фирма Сент-Кроикс.
Новый Legend Elite. Распечатываем. Что сразу обратил внимание, запечатано как-то не очень хорошо. Вот здесь вот, видимо, таможенники лазили, наверное, наши. Что-то искали. Может быть, думают, мало ли что нам тут присылают из Америки. Ну вот, лазили, искали. То есть вот что-то вот здесь вот как-то вот не запаковано хорошо, не герметично. Даже, наверное, нож не потребуется. Нож не потребуется. Вот видите, вот распечатывается на ура. Вот, посмотрим, что у нас здесь есть. Вот, пакетик. Вот пакетик. Пакетик у нас. Вот, если мы прочитаем, что мы видим? Saint Croix. The best rose on the earth. Лучшие палочки на земле. Ну, я в принципе с ними согласен. Ловлю палочками уже года 3, а может и побольше. Тубус отложим. Вот такая вот упаковочка. Вот. Всегда мне поражала одна вещь. Спиннинги не дешевые. Почему не могут сделать нормальный чехол тряпочный? Не пойму. Почему-то какой-то странный чехол, который невозможно запихать. Приходится покупать всегда новый чехол тряпочный. Идти в магазин. Ну вот так вот, выглядит. Вот. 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 Вот так вот прислали американцы. Ну, что? Вот так вот прислали. Что, начнем распечатывать? Посмотрим. Тут вот тоже что-то скотчик. Ну, наверное, укладывали. Вот. Вот. Вот получаем вот так вот запечатанная палочка. Читаем, что здесь написано. Saint Croix Road, Legend Elite Series, Model ES70 MF2. Ну, тест, по-моему, если не ошибаюсь, 5.17 или 5.25, 17,5. Ну, то, что надо. Это и Megabass Vision 110 продернет, и даже Rudru. У них всегда запас. Хотя сказали, что новая палочка облегченная. То есть она немножко легче старого Легенда Элита по весу и поделикатнее. Поэтому, ну, даже ребята на форуме мне вот Spinmedia советовали катушечку полегче. Катушечку полегче. Поэтому даже из Америки я заказал Абу Гарсия. Revo MGX 30 спин. То есть катушечка, ну, в районе 200 грамм. Потому что уже 250 грамм будет, говорят, тяжела. Хотя не знаю, попробуем, проверим. Смотрим сразу, что здесь написано. Ну, как всегда, их фирменные этикеточки. Фирменные этикеточки. Вот. То есть у них вот конус тут необычный, как всегда. То, что вот все у них здесь сделано. Из новинок, то, что здесь новая катушка-держатель Fuji. То есть вот смотрим, да, вот здесь вот. Держать будет, я думаю, удобно и сразу будет отдавать в руку. То есть сразу мы видим открытая часть бланка. Вот, держать будем вот так вот, как я думаю. То есть каждая поклевка сразу удар в руку. То есть что-то новое. Ну и посмотрим. Fuji. Ну, куда без Fuji, Saint Croix без Fuji никуда. Из новинок еще, как я и читал, и слышал, это новые колечки. Новые колечки. Новые колечки. Вот они, пожалуйста. Они даже про них пишут. Вот они. Tarzite. Новые колечки. Облегченные. Поэтому палочка стала еще легче. С титановыми вставками. То есть, ну, до этого вот у них были просто SIG Fuji. А вот сейчас тоже Fuji, но Tarzite. Вот, видите, Tarzite. То есть, посмотрим, как это все выглядит. Вот. Вытаскиваем. Ну, вот такой неудобный чехол. Ну, а что делать? Вот тут надо как-то все это сделать аккуратно. Вот, видите. Не так все просто вытащить. О. Вот. Вот. Вытащили. Вот, вытащили. Вот такой вот первое колено. Вот такой вот первое колено у нас. Вот. Вот оно, видите.
Кстати, что хорошо, что сделали специальный такой вот душечку для крючков. Это хорошо. У меня Legend Extreme вот шел без этого. Не знаю, вот додумались. Ну, молодцы. Хотя на старом Legend Elite тоже был. На Legend Extreme у меня этого нет. Не знаю почему. Смотрим. Надпись. США. ES70MF2. Medium. Fast Action. Графит. 6,12 либров. Сделан в США. Ну, за качество они отвечают. Палочки хорошие. Надо будет зарегистрировать ее на сайте. 15 лет гарантии палочки. Был у меня случай, что ломал на Легенде Extreme кончик, потому что вываживал рыбу очень резко, выкинул ее на берег. Сломался кончик. Отписал американцам. Без вопросов, через 2 недели кончик пришел. Но, правда, за пересылочку отдал на те времена где-то 7,5 тысяч. Ну, а куда деваться? Либо за 25 тысяч спиннинг будет валяться в углу, либо за 7,5 тысяч кончик мне прислали. Но прислали без вопросов. Масканелли задал вопрос. Писал. Ответа не пришло. Не знаю почему. Главный как бы дистрибьютор палочек почему-то не ответил ничего. А американцам написал. Сразу отреагировали. Посылочку прислали. Приятно. Просто приятно. Вот работают люди. Вот получил. Вот. Это вот новая палочка. Долго не думал. Не дешевая. Потому что, ну, года 3-4 назад в районе 14 тысяч палочки у них стоили вот этого ценового, ну, этого уровня. Сейчас с подорожанием рубля, то есть с удешевлением рубля, вот от 26 до там 30 тысяч палочки стоят. Палочки, ну, хорошие, вот, видите. Все здесь есть, все написано. Сейчас еще попробуем вытащить кончик. Вот. Тоже, думаю, будет нелегко. Потому что вот запихивают. Так что не поймут, правда, почему они не сделают хорошие чехлы. Не понимаю. Вот, видите? Вот кончик. Вот. Сразу, прям говорю, ребята, то, что бросается в глаза. Legend Extreme у меня был. Тоже колечек много было. Старый Legend Elite колечек было мало. Здесь колечки в большом количестве. Тоже похоже на Legend Extreme. Много колечек поставили. Может, это к лучшему. То есть полет, возможно, будет лесочки или там плетеночки лучше. Вот такие вот колечки. Вот титановые вставочки у них здесь. Это торзайт. Новые колечки. Вот. Ну. Что, попробуем соединить. Да. Вот так вот берем. И как всегда соединяем. Вот мы соединили. Ребят, в первое впечатление подержал палочку. Действительно очень легкая. Очень легкая. Приятно держать в руках. Ну, для твичинга самое то. Как я говорил, это Vision 110 One Ten. Возможно, Rudra, потому что всегда у них запас мощности на 3-5 грамм. Спиннинг уменьшен. Здесь запас мощности, ну, по надписи. На самом деле, если пишут 5.17, то до 21 грамма кидать можно. На старом Легенде Elite кидай Рудру, в таком же вот, ну, спиннинг такого же теста, спокойно продергивает. Вот. И плюс в воблерочке до 10 грамм тоже будет уверен кидать, потому что все-таки тест от 5 грамм. По-моему, 5.25, если не ошибаюсь. И до 17,5. Вот, то есть то, что надо. Для моей рыбалки, для моего спиннинга, вот это вот тест, то, что надо. То есть ловлю в Тамбове. Ловлю в основном на прудах. С лодки, с берега. 2.10. У меня Legend Extreme, по-моему, 2.21. То есть немножечко длинновато. Это будет, я так думаю, поудобнее ловить.
поудобнее ловить. С лодки. И до берега тоже. Вот. Что мы смотрим? Вот Сент-Кроикс. Написано. Все здесь, как всегда, хорошо. Палочка. Вот смотрите. Держать удобно. Думаю, катушечка грамм 200, ну 250 подойдет. Как всегда, пробка. Кстати, ручка стала меньше. На старом Легенде Элите ручка больше. Тоже Ева. Новый катушка-держатель. Что радует. Радует. Как я думаю, скорее всего, сам бланк не претерпел никаких изменений. Тут похож. Похож на старый Легенда Элит. Он тоже хороший, как был. Ну и есть. Новые колечки. Вот вижу. Новые колечки. Еще раз посмотрим. Вот новые колечки. Новые колечки с титановыми вставочками. Они облегченные. Вот. Новый катушка-держатель. Поменьше ручка. И, на мой взгляд, спиннинг стал полегче. Не взвешивал. Пока не знаю. Взвешу. Отпишу отзывы. Через месяц откроется вода. Будем ловить. Вот такая вот палочка. Советую всем вот эту марку. Японцы, да, хорошие палки, японцы. Но перегружать нельзя. Это хорошая рабочая лошадка, которую можно перегрузить. Она не боится каких-то там корях. Там щука, если попадет в рук, там не на килограмм, а там на 3, на 5, а может и больше. То есть она выдержит. Японские спиннинги, они очень деликатные и нежные. И эта палочка, ну, я думаю, себя оправдает в рыбалке. Потому что ловлю уже несколько лет палками именно этой фирмы Сент-Кроикс. Доволен. Не то, чтобы я там какую-то рекламу делаю американской фирме. Нет. Просто пробовал ловить на другие спиннинги. Что-то не то. Как-то не так. Попробовал. У меня уже 4 палочки этой серии. Ну, не то, что этой серии. У меня есть Legend Extreme. У меня есть Legend Tournament. У меня есть старый Legend. Вот. С тестом 10-20. Вот теперь новый Legend. Вот. То есть вот такие вот хорошие палочки делает Сент-Кроикс. Вот. Номер есть. Вот он номер, да? Вот смотрим номер. Вот здесь вот есть вот номер. Вот его регистрируем. Вот. Надо будет зарегистрировать. Я уже так делал. У 3 спиннингов я так делал. Вот у этого тоже сделаю. То есть потом, что если что-то случится, пишем этот номер американцам на сайт. И не отвечают. Смогут ли они там нам возместить кончик, либо там что-то еще, что если сломается. Вот. Как бы спиннинг регистрируется. 15 лет гарантии. Раньше почему-то было, ну, гарантия пожизненная. Сейчас недавно посмотрел на сайт, почему-то 15 лет. Вот. Вот такая вот мне посылочка, можно сказать, сделана на коленке, на диване. Простая, без выпендрежа. Смотрите мои ролики, мой канал, подписывайтесь. Я делаю все просто, но реально. То есть у меня, если есть час фильма, то там реально будет поймано 20-30 щук. Не просто, как многие пишут, там судак как из пулемета, щука как из пулемета. Смотришь полчаса видео, одна рыбка. Или вообще ни одной рыбки нет. У меня все реально. Музыка хорошая, рок-музыка ставлю. Да, вот люблю рок-музыку. И много рыбы. То есть реально пойман мной. Не какие-то там выпендрежные там моменты. То есть там пишут красиво, начинаешь смотреть. Смотреть ничего. Хоть все сделано очень красиво, красиво написано, красивые заставки, все. Плавают на лодках люди, одну рыбку поймают, зато фаршу, так сказать, фарсу, там не знаю. То есть многие очень разочаровался, смотрел у ребят. Ну, да, судак как из пулемета, один судачок за полчаса ловли. Ну, не знаю. Я бы такой даже не стал ставить. То есть я ставлю, как бы сказать, час видео, там будет 20-30 щук, там может быть больше. Вот. Если зима, то там окунь ловится там 4-5 килограмм, там за полчаса, там больше видео. То есть все реально показываю. Подписывайтесь. Скоро придет еще посылочка. Это катушечка. Обещаю, Абу Гарсия, MGX Revo.
30 спин. Вот именно для этого спиннинга заказывал. Ребята, спинмеди хорошие ребята посоветовали. Говорит, возьми, не пожалеешь. 200 грамм, по-моему, 193 грамма. Будет работать как часы. Ну, верю я. Верю, что для такого спиннинга тяжелая катушка не нужна. Нужно вот что-то такое вот полегче, поаккуратнее. Вот такая вот палочка. Вот, смотрим еще раз. USA, лак. Все сделал хорошо, добротно. Колечки придраться, я думаю, ну, не к чему. Вот. Так что подписываемся на канал. Еще будут посылочки. Рассказываю просто, без заумных фраз. Уж извините. Снимаю первую распаковку посылочки именно спиннинга. Буду учиться, буду стараться, как сказать. Ну, кому нравится, ставьте лайки, ребят. До свидания. До новой распаковки посылочки.